Итак, всем доброй ночи, друзья мои. Начинаем прямой эфир и будем обсуждать... Ой, извиняюсь. У меня, видимо, началась аллергия из-за свечей и благовоний. Забивается нос, иногда чихаю, так что не обращайте внимания. Не то важно, как говорю, а то, что я говорю, и насколько это нужно для вас. Дорогие друзья, помимо добрый Сурен. Так, все. Секунду. Пока собирайтесь. Помимо, то есть кроме... Всем добрый вечер. Кроме мужской ветви демонов, существует и женская. Женская сторона большой семье черного хаоса. О том, что боги обитают на одной стороне хаоса. Да уж, салют. Сегодня, по-моему, праздник какой-то. Забыла, точно. Ну, что там творится-то? Господи. Мешают нам начать. Извиняюсь, закрою. Отсюда ничего не видно. Но слышится салют. И Пуся испугался. Не бойся, Пусек. Иди ложись туда, не бойся. Наверное, все собаки боятся выстрелов. Итак, дорогие друзья. Демоны. Дьяволическая семья. Древо. По одну сторону хаоса живут боги, по другую сторону абсолютно отдельно от них сила, которая не вмешивается в дела богов, но имеет свое влияние. Он даритель знаний, и называется эта сторона черного хаоса Черная Троица. Дьявол, Сатана и Люцифер. Кто они есть, о них мы уже рассказывали. Поскольку они были дарителями знаний, власти, силы человеку, то есть они, если к богам обращались, да, поздравлю его, если к богам обращались за определенной помощью в своем деле, поскольку боги руководили сферой человеческой, да, каждой сферой было свое божество, покровитель, то к дьяволу обращались за знаниями, за помощью для того, чтобы через эти знания обрести власть и прочее. Итак, дорогие друзья, когда пришли религии, они объявили вне закона и силу древних богов, считая их почему-то демонами и недостойными силами, которые опасны для человека. И, естественно, объявили вне закона ту самую силу, которая дарует знания, поскольку религиям знающие люди особо были не нужны. Нужны были покорные. Да когда же уже вы закончите вот уже этот салют? Однако
считается, что черная сторона хаоса, то есть дьявол, сатана и Люцифер, они создали эту свою династию благодаря женской стороне, демоницам. Но звание демоницы они сами давали, понимаете, они сами отдавали это звание тем богиням, которых выбирали. Согласно множеству легенд и древним рукописям и манускриптам, дьявол выбирал темную сторону хаоса. Оттуда выбирал он жену, то есть спутницу, через которую появился через нее, с помощью нее, его сын, сатана. Версии различные. Считается, что он был рожден из разума своего отца, и что не с помощью женской стороны хаоса он появился. Но есть и другая версия, которую можно рассмотреть. Но более всего хочу вам сказать, что гаремы, если так можно сказать, да, великих демониц, матерей черного хаоса, детей, которые появлялись у сатаны и его сына Люцифера, эти гаремы в основном принадлежат двум силам. Сатана и Люцифер, отец и сын. Их дед, то есть их старший и глава семьи, глава демонического древа, сам дьявол, он особо, скажем так, неизвестен похождениями, хотя его приписывают ему, то есть дети дьявола, жены дьявола, но это общее название. На самом деле дьяволом и сатану называют, дьяволом и Люцифера называют, а это не так, понимаете? Эти понятия часто путают. Откройте мой прямой эфир «Дьяволическое древо», «Дьявол, древо», и там посмотрите, я там все по полкам раскладываю и объясняю. Начнем. Одна из любимиц сатаны, главная его жена, любимая, которую он посвятил в демонический сан, а после дал ей звание божества. Я говорила, что многие из демонов со временем становились божествами, дослуживались до определенного ранга божества, но с ограниченными, скажем, функциями. Не всегда им разрешалось и позволялось подниматься на уровень тех богов, которые отвечают за какие-то вселенские такие вопросы. Отвлекает меня этот салют, ну да ладно. Многие из богинь получали наряду со своим званием божества, получали еще и звание демоницы. Ну, например, Калли назвали демоницей, назвали демоницей Гекату, хотя на самом деле она есть... Да. Хотя на самом деле она есть божество, но поскольку они живут рядом в среде черного хаоса, то она считается близкой и к темному семейству, да, семейству дьявола. Итак, дорогие друзья, о первой женщине упоминается в Библии несколько раз. Первый раз сказано: «И сотворил Господь женщину и мужчину», да, мужчину и женщину, «и дал им во владение мир. И сказал он: плодитесь и размножайтесь, наполняйте землю и владейте ею.
Потом, в следующий раз, значит, вот эта равносильная женщина пропадает. И еще раз мы читаем в Бытие. «И сказал Господь, негоже человеку быть одному, сотворю-ка я женщину». А куда делась та самая сотворенная уже женщина? Куда она делась? Что с ней стало? Лилит. Была ли она сотворена? Говорят, что нет. Говорят, что ее как разведчицу отправили в Эдемский сад для того, чтобы она обольстила Адама, чтобы он в нее влюбился. Создана она была из огня. Вот почему в исламской культуре сказано, что джинны созданы из огня. И про матерь их та самая Лилит, которая сама была из огня. Рыжая женщина, созданная из огня. Ей Адам не понравился, потому что Адам был слишком, скажем так, земным. Адам был слишком скучным для нее. Здравствуйте, здравствуйте. Ну что же это, когда закончится этот фейерверк? Ой, боже мой, надоели. Да поняли, мы поняли, да, праздник мужчин, очень спасибо им большое. Уф, ненавижу праздники все. Отвлекают от дел. Только для алкашей повод еще раз напиться. Ой. Да, праздник у нас там не заканчивается. Дайте-ка покажу. Вроде закончилось. Надеюсь. Ура! Все, закончили. Или нет еще? Видите, аж дым там стоит. И все орут. Не могу сосредоточиться, когда вот знала бы, начала бы чуть позже. Ну ладно, все. Начали. Все. Итак. Для чего послали в Эдемский сад к Адаму, к первому человеку, как считается, Лилит? Для того, чтобы держать под контролем. Спасибо, Ника. Для того, чтобы держать под контролем род человеческий. Для того, чтобы человеческий род имел демоническое какое-то начало, поскольку она была сотворена демонами и отправлена туда. Но так получилось, что Адам не приглянулся Лилит. Откройте легенду, то есть поэму Аветик Исаакян «Лилит». Он очень красиво описывает эту любовь к ней, и сумасшествие, наваждение, и как он до конца жизни так и любил ее, и так и не смог ее забыть. И вот целовал он уста Евы и шептал ей Ева, но душа его повторяла эхом Лилит. Итак, когда в очередной раз сатана спускается вниз, чтобы понять, почему демоны жалуются на Лилит и говорят о том, что она не выполняет то, зачем ее отправили, он еще не видел ее, он еще не знает, как она выглядит, кто эта женщина. И вот он видит на берегу демоническую рать, которая собралась вокруг Лилит. Они все с иждивением, с большим желанием смотрят на обнаженное ее тело, потому что она была само совершенство, длинные рыжие волосы.
И сатана влюбляется в нее. Он приказывает привести ее к себе. И когда она поднимается к нему, он спрашивает ее, почему ты не смогла, почему ты не полюбила Адама, почему ты не выполнила то, зачем мы тебя отправили к нему. Она говорит, слишком низменная роль для меня быть женой человека. А чьей же женой ты хочешь стать, спрашивает сатана. Я хочу стать твоей женой, говорит она. Я хочу родить тебе множество детей и приумножить демоническое древо. После этих слов он ее больше не отпустил. Он оставил ее у себя. Через некоторое время она стала рожать детей, и старшие ее дети стали называться черными богами или темными богами. Младшие дети инкубы и суккубы. После того, как она рождает огромное количество детей, да, рыжие люди, они немножко коварные, они очень хитроумные, именно от природы рыжие. Они где-то лицемерные, но все они чрезмерно влюбляют в себя, и в истории все рыжие люди были жестоки по натуре люди, но в то же самое время в них влюблялись до безумия. И когда она приумножает огромное демоническое древо, ее коронуют как королеву, как царицу, самую главную жену древа дьявола. То есть она есть главная среди демониц. Она была почитаема в шумерской культуре как богиня. Она и становится богиней, она и есть богиня. И сан божества она получает позже. Сначала, здравствуйте, сначала она была сотворенная из огня женщина. Потом она получила сан демоницы, как жены, как любимой жены сатаны. После она получает более высшую власть. Спрашивают, является ли Лилит матерью Люцифера, любимого сына сатаны и наследника его, в принципе, да, того, кто унаследовал. Добрый вечер. Того, кто унаследовал после, скажем, права называться третьим. Ведь после него, после Люцифера, есть множество детей, множество правнуков дьявола, есть множество братьев и сестер этой огромной семьи. Но только трое имеют право считаться главами этой семьи. Это дьявол, сатана и Люцифер. Люцифер был рожден намного раньше. И матерью Люцифера является Люция или Заря, богиня Зари. Некоторые говорят, что Аврора и есть Люция. Не извини, а извините. И вы не в школе. Я за опоздание двойки не ставлю. Значит, рождается от Авроры или от богини Люции Светозарный, сын Зари, Люцифер. Но он рождается намного раньше, чем появляется Лилит. Когда появляется Лилит, Люция отходит на второй план, и Люция уходит из темного царства, возвращается обратно. Но сына она оставляет. Сына оставляет, и матерью ему становится Лилит. То есть она его воспитывает, она его любит, и он ее почитает как мать. Но не она дала как бы жизнь Люциферу. Люцифер рожден от другой богини. Давайте немного с вами пройдемся по демоническим женам, дочерям, снохам и прочим семейства дьявола. Толком знает, я знаю, Наталья.
Итак, начнем с того, что женами демонических мужчин, мужей, да, их называют черной троицы, становились не только богини, причем становились богини света. Становились еще женщины, которые нравились им, точно так же, как и боги любили иногда земных женщин и любят до сих пор. Становились их женами сильные великие ведьмы. Одна из них Арадия, хотя она рождена Люцифером. Она рождена Люцифером и Дианой, но воспитывалась она в семье земных людей. Но через некоторое время, как великая ведьма, она поднимается наверх и становится одной из любимец дома дьявола. Далее считалась женой одного из князей тьмы Медея, колдунья Медея, у которой, конечно, был муж здесь, но который ее предал. И поэтому она, убив своих детей, на колеснице умчалась вверх к своей матери Гекате, которая выдала ее замуж за Люцифера. И она тоже числится, ее тоже считают одну из жен Люцифера. То есть она тоже входит в этот гарем черной троицы. Итак, начнем. Величайшие демоницы дома дьявола. Кто они есть? Матери демонов, матери темных богов, матери ведьм, те, которые обучают. У каждой из них есть свои полномочия. Каждый из них занимает определенную нишу и занимается определенным делом. Аград. Аград была третьей женой сатаны. Ее зоной влияния это разврат, это плотская любовь. Некоторые называют и проституцию сюда вписывают. Ну, я не совсем согласна, потому что это плотская любовь. Аград является женой сатаны, третьей женой, одна из почитаемых и сильных демониц. Я вам сейчас называю самых сильных демониц, которые есть на самом, которые, как бы сказать, остаются, да, в истории, чьи имена вписаны, которые были коронованы как демоницы. Жен-то было тысячи, много, и есть, и детей тысячи, и дочерей тысячи, и сыновей тысячи, но самые основные черные матери демонического древа я вам перечисляю. Аград. Она та, которая дарует похоть, она та, которая как бы вот зоной влияния которой, добрый вечер, является плотские утехи, плотская любовь, влечение, страсть. Но страсть, скажем так, не та, которая создается из любви, а страсть просто плотская. Астарта. Астарта позже была объявлена богиней. Она получила сан богини, но сама она по происхождению демоница. А если уж правильно, демонесса. Она демоница похоти, наслаждения, но в то же самое время ее в сферу влияния входит и мертвый мир. Но в основном мертвый мир неупокоенных людей, замученных, убитых и так далее. Она держит их в своей свите и иногда отправляет на задание, то есть или по просьбе жрецов, колдунов, или по своему желанию. Кстати, перед вами Лилит, если кто не понял. Барбелла. Она демоница коварства и вероломности. Она была очень красивой, скажем, душой, духом, красивым духом света. Та, которая была милосердна ко всем, и влюбилась она
в одного из такого же, из тех духов света, и он ее предал. Он предал ее, и из-за того, что она как бы собой заслонила его, из-за того, что она взяла его ошибки на себя, ее кинули в Тартар, это подземную тюрьму, скажем так. И она там мучилась долго. Она мучилась долго, и потом объясню. Она долго мучилась, после чего она попросила темных сил ее вытащить и помочь ей. И сатана ее вытащил. Он смог как бы искупить то, что она сделала. Он смог доказать ее невиновность, и боги отпустили ее. И когда отпустили ее, они сказали: тебе к нам больше прийти нельзя, ты не нужна здесь. В общем, уходи куда хочешь, какую сферу хочешь. Ей идти было некуда. И она осталась в семействе дьявола, в их семье. Через некоторое время она влюбилась в сатану, влюбилась в его благородство за то, что он за нее заступился, и стала одной из его жен. Она отдает, да, Астарта – это Иштар. Она отдает женщинам красоту, то есть дает красоту, дарует красоту. Можно сказать, что она демоница красоты. Она дарует красоту и отнимает красоту. Ее, то есть к ней можно обращаться как для того, чтобы получить красоту, и так и для того, чтобы у кого-то это отобрать. Елизаздра. Она является близким другом сатаны больше, чем его женой. Елизаздра, она есть компаньон, она есть советник, помощник сатаны. Все трудности, связанные со сферами, все трудности, которые связаны с определенными, скажем так, здравствуйте, вот все ко мне уже приходят с канала. Все трудности, связанные с какими-то спорными вопросами в семействе сатаны, решает Елизаздра. То есть он всецело доверяет и отдает ей бразды правления. Но хочу вам сказать, что она решает эти вопросы не полюбовно, а жестоко, подавляя жестокостью и, скажем так, вот жесткой рукой и каменным сердцем. Она закрывает и подавляет все бунты против сатаны, все разногласия в сфере духов. Значит, все, скажем так, недомолвки в семействе сатаны и не только. Пойдемте дальше. Ишет Зенуним. Она женщина восточная. Она по происхождению персиянка. Но она была женщиной. Она жила на земле, то есть она жила с мужем, и она была настолько похотлива, что из-за ее похотливости, в конце концов, ее вытащили и начали бить камнями. Она тогда попросила, подняла руки к небу и сказала: кто-нибудь из черных ангелов, спасите меня. Я обещаю стать его женой. Тогда сатана, услышав ее мольбу и просьбу, отправил за ней силу некую, которая пришла и забрала из толпы эту женщину, которую звали Ишет Зенуним. Когда привели ее к сатане, она сказала: я тебе благодарна, я стану твоей женой, я буду в твоем гареме, но от меня не жди верности, потому что я блудница, я без этого жить не могу. Даже зная, что меня забьют камнями и убьют, я все равно этим занималась, поэтому ты меня не удержишь.
И он сказал: я от тебя верности не требую, но я не сделаю тебя демоницей. Ты будешь называться черным ангелом проституции. И она стала черным ангелом проституции. Так ее и называют. Ишет Зенуним. Черный ангел проституции. Она есть демоница, ну, то есть в ранг демоницы, да, похоти, прелюбодеяния. Если вы, то есть те женщины, которые занимаются магией, хотите на кого-то наслать похоть, Ишет Зенуним – это самая, да, она, да, была такая, она себя поставила, она и есть. Это самый легкий вариант призвать ее, попросить. Ее призывают абсолютно откровенно, голо, то есть на голое тело, обнаженно. Часто призывали ее для того, чтобы создать похоть между мужем и женой, когда у них не было страсти. Женщина призывала определенными действиями, не буду эти действия называть, в общем, имитируя некоторые действия, призывала эту похоть и страсть, а потом эта похоть и страсть действительно случалось в их жизни, и они не могли друг без друга жить. Это было некое наваждение, как болезнь. Пойдемте далее. Махаллат. Вторая, она по счету вообще вторая считается после Лилит по величию. Она повелевает легионом злых духов. И она проявляет себя в образе змеи, иногда дракона. Вот Махаллат изображали древние шумеры на своих воинских гербах, считая, что это как бы призыв, это как некий ритуал призыва демоницы воинов, которая придет со своим легионом, невидимым, но сильным, и поможет им. Вообще все эти гербы, все эти знамена и прочее несут определенный оккультический характер, о котором не принято говорить, но это действительно так. Это реально существующая вещь. Пойдемте далее. Наама. Это одна из самых красивых демониц или демонес, которая любит как бы обольщать мужчин. Она является во снах мужчинам в виде очень красивой женщины, которая просто дарит горячую любовь, и после этого мужчина не может найти себе партнершу в этом мире, потому что ту любовь, которую она показала ему, ни одна земная женщина, здравствуйте, Хабзат, ни одна земная женщина не может ему дать. То есть, если кто-то хотел, чтобы женщина, то есть мужчина, просто отвернулся от своей жены, чтобы она стала ему противна просто и неинтересна, то призывали Наама, призывали, ставили ей благовоние, вино и так далее. Там целый ритуал. И она приходила во сне к этому мужчине. После этого очень быстро он разводился, потому что его жена просто вызывала ненависть у него и раздражение. Он видел нечто такое, что женщина земная не может никогда дать своему мужчине. Следовательно, он в ней разочаровывался. А мы знаем, что для мужчины, секс занимает, если не первое место, то практически почти что первое.
Далее. Нега. Нега – демоница, которая отправляла в мир людей эпидемии, чуму, мор и всякие болезни. Это наказывающая демоница. Негу никто не любит. Она проявляется среди жен сатаны в таком черном обличии, костлявые, худощавые, абсолютно бледная, такая вся из себя, не привлекающая взгляды. Но говорят, что сатана ее любит и с ней советуется, потому что она одна из тех, кто помогает, скажем так, да-да-да, одна из тех, кто помогает сатане справляться со своими врагами на земле. Если ему нужна такая помощь, то она насылает на целое семейство просто какую-то необъяснимую болезнь. И говорят, что это необъяснимая болезнь не просто чума, да, и мор, что это еще может быть и безумие, и род начнет постепенно угасать, понимаете? То есть она демоница, которая уничтожает человеческий род в наказание за какие-то проступки. Нега, да, негу уже мы сказали. Прозерпина. Это очень древняя демоница. Ее еще называют архидемонесса. Она есть покровительница разрушений, катастроф, бедствий, стихий. Она есть создающая, значит, такие катаклизмы, вулканы, ну, все что угодно, землетрясения. Ее часто называют Персефоной. Считается, что она и есть Персефона, что за ее заслуги ее все-таки причислили к сану демониц, потому что она стала женой Аида, она, да, она жила и живет в подземном царстве со своим супругом, но она возлюбленная сатаны. Они встречаются иногда, и она причисляется, то есть ее причисляют к женам сатаны, Персефону. Хотя говорят, что Аид очень ревнивый мужчина, но когда же получается их встреча? Некоторые из древних философов считали, что Прозерпина встречается с сатаной, когда поднимается к своей матери Деметрия, а она полгода проводит у своей матери. Вот так, тогда, когда природа цветет, когда начинается урожайное время, когда, скажем так, солнце, когда весна, лето, осень, это время Персефона проводит у матери. И вот когда она уходит от матери, и она начинает горевать и скучать по ней, природа начинает точно так же плакать, потом покрывается снегом. Вот сейчас пока Персефона находится у мужа, у супруга. Когда она поднимется к матери, начнется весна, лето и осень. И, наверное, для того, чтобы ей не скучно было у матери полгода жить, без мужской ласки, она это время проводит с сатаной. И она считается одна из его любимых жен, дорогие друзья. Не знаю, я не в курсе, знает об этом Аид или не знает, но, но мы с вами знаем. Аид, наверное, слишком занят просто своими мертвыми душами и царством, чтобы думать о таких мелочах. Так вот, я вам перечислила самых могущественных демониц, о которых пишут древние манускрипты, книги и прочее. Теперь я хочу перейти на... Да, страсти это еще не то. Теперь мы с вами перейдем на тех демониц, которые являются любимицами и женами Люцифера.
у Люцифера не так уж много жен, дорогие друзья, но они очень знаменитые, и они очень, скажем так, наделены множеством функций. В отличие от своего отца Сатаны, который насобрал столько баб, но особого внимания им не уделяет, а больше дает им полномочий. Он дает им очень много полномочий, очень много возможностей. Одна вот занимается этим, вторая занимается тем, третья и так далее. Люцифер не особо им дает эти полномочия. Люцифер не особо выпускает их к управлению своей сферы. Он просто любит их, он просто знает их, и он выбрал нескольких из них. И самое интересное, что Люцифер, дорогие друзья, знаете, влюбчив, но очень быстро отходит. И в отличие от сатаны, от своего отца, он не держит своих жен рядом с собой. Рядом с ним несколько из этих жен. Все остальные приходят и уходят в его жизнь. Например, его знаменитая дочь Арадия, которая родилась от любви Люцифера и Дианы, богини Дианы. Вот. Он как бы влюбился в лунную богиню. От нее у него родилась Арадия, и после этого они расстались. Они не были вместе. Люцифер влюбляется в других божеств. У него в списке огромное количество нимф, огромное количество, скажем, божеств морских глубин. Некоторые говорят, что Фетида была любовницей Люцифера, и от Фетиды, богини Фетиды, рождается Ахиллес. И приписывают его как бы в сыновья Люциферу. Но он с ними не живет. Через некоторое время, как только он остывает к этим женщинам, то есть божествам женского рода, да, он их отпускает. Но дети, которые рождены от него, дети приходят к нему, дети его знают, и детям он дает определенную сферу влияния, но женщинам нет. Вот любит этот человек богинь, он как бы предпочитает богинь. Если сатана в основном отдает свое предпочтение. Здравствуй, Наталья, спасибо тебе большое. Я твой номер не смогла найти, чтобы тебя поблагодарить, но я очень ценю твой подарок. Спасибо. Здравствуйте. Если его отец выбирает женщин различных, да, и его привлекает, вот заметьте, он делает акцент на похотливых женщин, на женщин красивых, на женщин, которые жестокие, которые знают, чего хотят, и которые не останавливаются ни перед чем для того, чтобы достичь, да, своего желаемого, то Люцифер совершенно другой. Он любит женщин божественного начала. Ему нравятся женщины, у которых уже есть власть. То есть он не собирается им ничего давать. Он не собирается ничего им предлагать. Он не собирается их короновать демоницей. Он просто находит тех, которые уже божества, которые уже имеют свою власть и свою сферу влияния. Им особо-то, знаете, не нужны эти почести. То есть уже самодостаточные женщины, которым ничего давать не нужно. Они сами готовы отдавать. И от них рождает детей, в основном дочерей. Вот Арадия, она стала ведьмой, первой ведьмой. Она научила ведьм колдовству. Говорят, что она есть праматерь ведьм. И после этого она ушла. Приписывают, что Люцифер влюбился и влюбил в себя кельтскую богиню, кельтскую богиню Дану, то есть матерь всех богов и божеств, что от Дану у него тоже есть дети.
что от Дана у него рождаются дети, которые называют фаворами, демонами в кельтской мифологии. Люцифер фигурирует и в восточной мифологии. Он влюбляется в лунную богиню, лунное божество, и в арабской мифологии его называют сыном света или того, кто несет свет. Он влюбляется в богиню, лунную богиню, но уходит от нее к богине пустыни, та, которая свирепая. Ее еще сравнивают с египетской богиней пустыни, свирепости. То есть вот его увлечения, дорогие друзья, они постоянно вот в таком контексте происходят. Он, значит, от одной женщины к другой женщине, и эти женщины все имеют божественное начало. Никого он не поднял на такой сан и не короновал. Основной акцент, если вы делаете именно на жен и дочерей демонического древа, основные из них, которые были как бы запримечены и в которых влюбились эти черные, темные силы, которые получили определенные какие-то привилегии через эти темные силы, то есть князей тьмы, это в основном идет по линии второго среди черной троицы сатаны. Он любитель помогать женщинам, он любитель влюблять их в себя, он любитель приходить в их ложе как бы в образе, в облике их мужей. Давайте сейчас мы не будем о приемах и прочее обсуждать. Мы же не на базаре, правда? Есть номер, по которому все записываются. Я на канал в этот, где сообщество, еще раз это поставлю. Далее. А вот сын, здравствуйте, а вот сын его, Люцифер, он не любитель жен таких земных, он любитель именно жен высокого ранга, богинь. Любит он богинь. Он забирает их в свою темную сферу, через некоторое время освобождает, дает им развод, отпускает, но при этом у каждой из этих богинь, практически у каждой, есть дети от него. И эти дети входят в демоническое древо. Они считаются детьми Люцифера, они считаются внуками сатаны, они считаются правнуками дьявола. Пожалуйста, не пишите эту хренотень, ладно? Кто мужчина идет налево, они через Люцифера, под Люцифером ходят. Пожалуйста, я больше не желаю слушать эту чушь, эту ограниченную муть. Так вот, одна из любимец Люцифера и его жена, и его соратница, скажем так, которая известна как королева ада, ее называют в христианском мире. На самом деле ни о каком аде речи быть не может. Она просто есть королева вот этой темной сферы, которым правит Люцифер. У каждого своя сфера, у каждого свои легионы, у каждого огромное количество армия духов, которые служат этим силам. У каждого из этих трех черных принцев, да, тьмы. Но у отца, который верховный, который есть глава семьи, у него больше, все остальные подчиняются ему, естественно. Но у каждого есть своя сфера. Сатана пустил в свою сферу влияния очень много жен своих. Он дал им определенные сферы человеческой деятельности, которым они руководят. Но Люцифер не допустил женщин до власти. Точнее, если уж честно сказать, Люцифер выбрал уже властных женщин, которым его привилегии, его помощь в чем-либо абсолютно не нужна. Они сами божество, они сами на вершине. Он с ними зачал детей и отпустил их.
Но одну из них он все-таки не отпустил. Видимо, полюбил больше других и не захотел терять. Кассикандриера. Она есть... она есть любимая, любимица. Ой, хватит и про этих рептилоидов, пожалуйста, эту ахинею хватит сюда приводить. В интернете столько про эту хрень. Теперь еще и здесь будем обсуждать эту херню, извините за выражение. Кассикандриера считается светлой силой, светлым духом. Как я уже и говорила, Люцифер очень любит, вообще любитель, да, приводить жен других национальностей. Вот нравится ему именно сферы божеств, сферы вот этих светлых, условно говорим, сфер сил и так далее. И он встречает там некую сущность, которая, значит, отвечает за добрые поступки, за добрые какие-то порывы человеческой психики человека, за его благородство и прочее, и прочее. И просит ее прийти к нему. И на его удивление, это единственная женщина, которая ему отказывает. Я думаю, что он просто был поражен, потому что мужчина берет женщину, когда без боя, да, она быстро как-то наскучивает. Есть мужчины, которые умеют после оставаться друзьями с этой женщиной, а есть мужчины, у которых отвращение появляется, и они расстаются. Так вот, видимо, у Люцифера как-то вот и так, и сяк случалось. Но поскольку они были матери его детей, он с ними поддерживал просто дружественные отношения, и он принимал этих детей, он назначал их на определенные должности, он давал, то есть он их занимал какой-то работой и прочее. Но в этом случае это единственная женщина, да, дух, сила женского пола, которая ему отказала. И вот этим она привлекла его настолько, что он не мог смириться с этим отказом. Говорят, что он 7 лет уговаривал ее стать его женой. В конце концов, он отправляет своего близкого друга и соратника, и того, кому он доверяет, Бельфигора. И просит Бельфигора, значит, прийти к Кассикандриере и чего? Господи, иди ты нахер, дура. Тупая, блин. Достали. Эти тупицы уже вот реально достали. О чем я говорю? Она про своего мужа. Да выгляди ты как женщина, веди себя как женщина, не будет он ходить по бабам, ты еще под Люцифером он ходит, может мне в церковь, иди в церковь, иди, давай. Так вот, он уговаривает ее, пытается по-всякому привлечь для того, чтобы она стала его женой, его соратницей, спутницей. И она ставит условие, что она будет главенствовать, она будет называться королевой, она будет единственной любимой его женой, даже если у него будут похождения. В общем, она целый ряд выдвигает правил, по которым она согласна пойти к нему. Тот на все соглашается. И тогда торжественно он коронует ее как черную королеву. Итак, Кассикандриера назвалась черной королевой и самой, да, так и есть. Те, которые отказывались изначально, не хотели, они остались в истории.
Так вот, дорогие друзья, пусть молчать. Считается, что она очень любит при всем том, что она является женой Люцифера, она иногда скучает очень по земле, по людям и просит его отпускать ее иногда родиться в женском теле. Он ее отпускает, но при этом ставит условие, что она должна вернуться к нему в возрасте 30 лет каждый раз. То есть она должна вернуться обязательно, то есть умереть она должна в возрасте 30 лет и вернуться к нему. Только так, на таких условиях он ее отпускает и ждет 30 лет. Та рождается здесь, в теле женщины, и живет среди людей. Она очень властолюбивая, она очень любит красиво жить, она очень любит славу. И считает, что женщина, которая была очень известна, добрый вечер, очень известна, женщина, которая была какой-то личностью известной и ушла рано, 30 лет или к 30 годам ближе, если эта женщина блеснула просто вот своей красотой, умом, и как-то она показала себя как величайшая женщина и ушла к 30 годам или после 30, потому что имеется в виду, да, что молодой ушла, что она была Кассикандриера в теле женщины. Потому что время от времени Люцифер отпускает ее на землю в разные эпохи, в разное время, чтобы она пришла, родилась, чтобы она блеснула среди людей и ушла к нему. Вот нравится ей эта слава, нравится оттуда наблюдать, как о ее земном обличии, о ее земном облике говорят люди, вспоминают, показывают и так далее. Поэтому, согласно сказаниям, многие женщины, которые умерли до 30 или вот ближе к 30 годам или в 30 лет, это были именно она была воплощение этих женщин. Но вернулась к своему супругу. Дорогие друзья, у Черной Троицы и у принцев, либо князей тьмы, которых 3, да, есть множество жен, множество детей. Они берут в жены себе ведьм, они берут в жены себе сильных женщин, которые отличились очень многим на этой земле и ушли. Они берут их душу к себе в гарем демонических сил. Через некоторое время в сфере появлялось новое божество, новая богиня, которая вначале была демоницей. Сколько их было, мы не можем угадать и говорить, потому что они передавали через людей свои истории их рода, истории их древа, да. Естественно, демоническое древо дает нам знать столько, сколько нам можно знать. Но я хочу сказать, что есть в этом мире много женщин, вдовствующих, которые так и не вышли замуж. То есть они один раз испробовали себя в роли жены, потом не захотели. У них даже нет любовников. То есть при всем желании их врагов найти какой-нибудь компромат против этой женщины не венчается успехом, потому что эту женщину не интересуют земные мужчины. Вот почему в древние времена обвиняли в колдовстве и считали ведьмами женщин, которые не желали выйти замуж. Считалось, что они жены сатаны или жены Люцифера, потому что они, видимо, настолько удовлетворены этой страстью, которая к ним приходит в облике мужчины,
ну, естественно, происхождения неземного, да, что им просто земной мужчина не нужен и не интересен. Женщинам, которые его интересуют, они приходят в обличии их мужей или приходят во сне. То есть влюбляют в себя, создают внутреннюю похоть, а потом через их мужчин зачинают детей. Здравствуйте. И эти дети особенные на этой земле, эти дети оберегаемые. Вот посланник Бельфигор, который всегда находится рядом с любимицей Люцифера при ее земной жизни. Почему он ее отправляет сюда вместе с ней? Для того, чтобы он ее охранял. Потому что он знает, что земные женщины, очень, скажем так, уязвимы, да, они незащищенные, как демоницы. Да, и стирать не надо, и носки не надо штопать, вообще красота. И слушать не надо нытье. Итак, дорогие друзья, я вам рассказала эту тему, я бы хотела, как учителя, да, скрепляют, закрепляют в голове учеников, я бы хотела сейчас услышать, что поняли из моего рассказа. Скажите мне, пожалуйста, сколько принцев тьмы существует или сколько существует князей тьмы, как их имена? Я жду. Да, мечта каждой женщины однозначно. Сколько есть темных князей? Так назовем. Или 3, ну, ты уже сказала. Да, дьявол, сатана и Люцифер, правильно. Сколько жен у дьявола? Скажу вам, подскажу. Нет. Да, вы пока про них. У дьявола были жены и есть, но о них очень мало известно, даже неизвестно наверняка, кто родил сатану. То есть у дьявола он больше отдан своим сферам влияния и правления, больше, чем, скажем, его сын и внук. А вот у сатаны множество жен, и многие из них это либо дети, таких детей называют дети дьявола, Нина, Михай. У сатаны много жен, и эти жены либо взятые земные женщины, либо ведьмы, либо божества, либо темные духи или светлые духи, но их очень мало. То есть они различные, и различное время были взяты в свой гарем, то есть в этот гарем женщин, но главенствующая среди них Лилит, да, любвеобильный, среди них главенствующий Лилит, и есть еще черные матери демонов, которых я перечислила. Родился Люцифер от богини Авроры, богини Зари, которую называли Люция, лучезарная. Так вот, лучезарная Люция родила ребенка и ушла в другую сферу. Так, Нина, Михай, еще один глупый вопрос, и вы будете в черном списке. Итак, да, Лилит, так зовут мою сестру. У армян это нормальное имя, это обычное имя. Это здесь люди почитали, начали себя называть Лилит. У армян имя Лилит очень распространенное имя, чтобы вы знали. Далее. Кого предпочитает Люцифер? Люцифер предпочитает женщин божественного начала, женщин, у которых уже есть власть, женщины, которые не нуждаются ни в его демоническом сане, ни в его помощи, у них есть своя сфера влияния, и они вполне самодостаточны. Вполне самодостаточны, не нуждаются ни в чем. То есть он им ничего не давал и не дает.
Единственное, что, то есть единственная сила, которая привлекла его внимание, которая отказала ему вначале, которую он очень долго уговаривал и просил, это была Кассикандриера. И называют ее королевой преисподней или королевой тьмы. Он ее короновал как королеву-демоницу, он дает ей право прийти в этот мир, блеснуть своей красотой, умом и талантами на 30 лет, после чего она умирает и поднимается к нему. И его верный слуга Бельфигор всегда сопровождает ее для того, чтобы защитить здесь, на земле, потому что он знает, что женщины земли очень уязвимы. Так вот, женщины тысячелетиями пытались привлечь внимание дьявола, но они не понимали, что дьяволу не интересуют эти женские всякие штучки, что он взял в жены демоницу или богиню, не совсем известно, для того, чтобы зачать дитя, то есть сатану. Что больше всего интересует они сатану, потому что сатана, скажем так, в этих связях неразборчив. Он выбирает всех подряд, кто ему понравится, наделяет властью, силой, знанием и так далее. Но вот Люциферу вы особо не интересны. Если вы не божество, если вы не дух, то навряд ли он будет вами интересоваться. Ему интересны богини. Он больше на них обращает внимание. То есть остается только одно. Единственный способ привлечь внимание и получить помощь, и стать любовницей, не женой. Потому что для того, чтобы быть женой, надо быть из высших сфер. Ну и вообще в гарем черный попасть можно только после смерти, если вас выберут за ваши умственные способности, скажем так, да. Единственная сила среди этой черной троицы, которая заинтересуется женщиной земной и интересуется, и у которого много детей здесь на земле от земных женщин, это сатана. А вот его отец и сын, у них немножко другие предпочтения. Нет еще в истории, нету в летописи, нет в рассказах, в мифологии ни одного случая, чтобы Люцифер влюблялся в земную женщину. А вот что сатана влюблялся и делал земную женщину своей демоницей, то, что сатана уделял внимание своим женам на земле и своим детям, это да. То есть, дорогие друзья, когда, понимаете, что важно в магии? В магии важно знание. Да, Казанова, ну, я бы не сказала Казанова, он скорее покровитель, он такой папик, извините за каламбур. Потому что Казанова, он в основном охотился за богатыми женщинами, чтобы за счет них подниматься. А это покровитель, он самых падших, низменных может найти, а может найти очень красивых, разумных, понимаете? Без разбора его жены совершенно разные. Одна из них развратная, другая из них, скажем так, разумная, третья из них падшая, четвертая из них божество. То есть, значит, Нина, я вас прекрасно помню, я знаю, почему вы сюда пришли, и я прекрасно помню, какие гадости вы писали у меня там на том канале. Понимаете, если я молчу, это ни о чем не говорит. Вы сейчас вот этими дебильными вопросами, знаете, почему постоянно пишете? Чтобы меня сбить с толку. Вы думаете, я не поняла, почему? Я прекрасно поняла. Еще один типичный тупой вопрос, и вы в черном списке, и все закончится. Потому что вы отлично знаете, почему вы постоянно пишете и пишете. Для того, чтобы меня сбить с толку, чтобы отвлечь. Я же знаю это. Если бы вот эти существа знали номер телефона, скажем, этого телефона, да, откуда я выхожу в прямой эфир, вы даже не представляете, каждые 5 минут они бы звонили на этот номер для того, чтобы сбить меня и не дать просто провести прямой эфир. Но они не знают, этот номер никто не знает, кроме меня. Я никому этого не давала.
Э, Итак, дорогие друзья, э, если вы хотите больше узнать, наберите, пожалуйста, мою лекцию «Дьявол, да, древо, жены, дочери сатаны» и так далее. Я там тоже объясняю, но здесь более подробно, как бы больше я объяснила и сказала. Теперь в магии самое главное – это знание. Сила дается, но знаниями нужно эту силу укрепить. Вначале дается сила, потом знание. Почему? Потому что люди, которые знать не знают, да, э, люди, которые знать не знают, я же предупредила, что ты вылетишь в черный список, дура. Которые знать не знают вот эту всю сферу, они вот это все в одну кучу перемешивают и начинают там: о, ты дьявол, помоги мне, там, возьми меня в жены, мою душу, там, бери, не знаю чего. Ой, сатана, помоги, о, Люцифер, я к тебе обращаюсь, там, помоги, мой любимый, возьми меня в жены и так далее. Это может быть для незнающих людей выглядит очень таинственно, мистически, интересно, ореол такой таинственности. Но для людей, которые знают, может вызывать только смех. Только смех, потому что, я еще раз вам говорю, дорогие друзья, единственная сила из черной троицы, которая интересуется женщинами, у которой множество детей от земных женщин, которая обращает внимание на ведьм, которая любит их и одаривает, и помогает, и это все-таки сатана. Дьявол дарит знания. Сатана помогает эти знания воплотить в жизнь и через эти знания получить власть, силу и деньги. Люцифер защищает это все, эту сферу. Если вас выбрал дьявол и одарил силой, то сатана вам поможет эту силу и знания использовать, чтобы стать могущественным человеком, чтобы стать богатым человеком. А Люцифер вас будет оберегать и оберегать сферу вашей деятельности, поскольку он знает, что это выбрано его семейством, да, человек. Понимаете как? Вот эта троица ведет человек, если выбрали. Но в любовных делах, в деле рождения ребенка и прочее, прочее, хочу вам сказать, это в основном, это в основном к сатане. Он интересуется женщинами разных мастей, разных типов, разных судеб. Интересуется, потому что ему интересна женская вот эта вот сила. Ему интересна женская энергия Вселенной, которая стремится к нему. То есть это не тот мужчина, который отвергнет вас, если вы к нему обращаетесь и просите. Он скорее обратит на вас внимание. Он скорее возьмет вас в свой гарем. Ну, если вы, конечно, являетесь или ведьмой, или самой похотливой блудницей. В общем, если вы чем-то полезны, если от вас можно чего-то там, в общем, куда-то вас на какой-то пост поставить, определить, то он вас возьмет. Но не более того. То есть он в свой гарем берет всех подряд, кто ему нравится, чем-либо. У него нету особых критерий отбора. Чего не скажешь о его сыне. Его сын совершенно по-другому относится к любви, к женской сути, и его сын абсолютно презирает земных женщин. Вообще к человеку он относится постольку-поскольку. Понимаете? И если он защищает человека, то только из-за того, что его дед и отец этого человека выбрали. И он вынужденно это делает. Не с особой любовью, но он это сделает, он будет помогать этому человеку, он поведет его, он защитит его. Именно поэтому, именно в Библии он фигурирует как тот, который непокорный. Он же не поклонился человеку, он же сказал: я не собираюсь поклоняться тому, кто сделан из глины. Он не захотел, он ревновал, он считал себя красивым. Ну вот ему, наверное, вот Казанова как раз и подходит это название. Почему? Потому что он выбирает
те женские естества, которые от него ничего не попросят, не потребуют. То есть не надо им ни шубу покупать, ни золото дарить, ничего. У них это уже есть. Они божества. Они не нуждаются в той помощи, которую он хочет им предложить. А он и не хочет, и не собирается. Он просто делает им детей и идет дальше. Все, дорогие друзья. Я думаю, что на этом достаточно. Немножко отвлекли, поэтому долго так мы разгонялись. Но в любом случае, все, что я вам рассказала, оно имеет под собой почву. Откуда знают ведьмы, да? Ведьмы, настоящие истинные ведьмы, столько всего. Во-первых, начнем с того, что ведьмы это, как правило, образованные женщины, которые много читают, знают очень много более таких древних летописей изучали и так далее. Знают много того, о чем мало кто знает. И во-вторых, ведьмам дано откровение. Не забывайте, что все, что они вам говорят, это не просто что-либо. Это не то есть пересказ кого-либо. Это то, что им дается. Это те тайные знания, которыми она владеет и которые ему дают, то есть ей дают, извините. Надеюсь, что в вашей голове постепенно начнется, как вам сказать, полный порядок мыслей и знания. Теперь вы понимаете, почему я иногда смеюсь над людьми, которые поставили там курицу, сверху сок выливают и говорят что-либо там. Сатана, я призываю тебя, приди сюда и так далее. Или Люцифер, возьми мою душу. Для людей непосвященных, да, это может быть вызывает какое-то благоговение. Боже мой, какой великий колдун, ты смотри, что делает. А для меня это смешно, и я понимаю, что это шарлатан, потому что он понятия не имеет, что это за силы, какая сила за что отвечает, какая сила для чего существует и так далее. Понимаете, дорогие друзья? Итак, всем спокойной ночи. У меня еще много дел сегодня. Я надеюсь еще снять кое-что. Правда, если сниму, уже не прямой эфир, но в любом случае. Всего доброго. Пока переварите то, что я вам сказала.